mani jonimga darmon. Qachon kasal bo'lsam, mani davolaydi. Issig'im chiqsa bir ikki marta men seni chalsam, men yaxshi bo'lib ketaman. Menga har qanaqa doridan ko'ra, qimmatboqa. Masud Qosim menga eng chiroyli dori. Qayrog'imni meni qo'riqchiman dedim-da. Qo'riqchiman meni-da. Agar bir o'rtog'im yo bir bittalari meni xafa qilib qolsalar, men u odamga javob qaytarmayman. Uni dilini og'ritmayman men. Uyimga kelaman-da, tumshug'im tortmasidan qayrog'imni olaman-da, bitta yaxshilab qilib urib qo'yaman. Meni g'uborlarim, undan xafa bo'lgan narsalarim chiqib ketadi. Dilbar, sen xafa bo'lma. Sen xafa bo'lma, sen uni uje urushding dedi. Men shu orqali uje urushding dedi. Bo'ldi. Bilasizmi? Yoshligim juda ajoyib o'tganda. 5.5 yosh paytimda mendan katta opam maktabga maktab sentabr oyida maktabga borsa, men boshimni qattiqqa yuvib o'tirgan bo'lganman. U davrda boshlarimizni qattiqlarga yuvardik-da. Qattiqqa yuvib o'tirgan bo'lganman, shunday opam oldimdan sumka bilan o'tib ketsalar, men ham maktabga boraman, men ham maktabga boraman deb boshimni qattiqi bilan opamni ketidan yugurganman. Keyin opam orqalariga qaytganlarda urishib, meni boshlarimni yuvib, tarab maktabga olib borganlar, boraman deb oyoq tirab turib olganman. Ozgina zirakroq edim. Maktabga borganda hali birinchi sinfga qabul qiladigan o'qituvchimiz Robiyaxon. O'shalar, voy sen hali yoshsan, seni 7 yoshda olish kerak. Endi lekin u davrda 6 yoshdan ham agar zukko bolalar bo'lsa maktabga olinaverardi. Keyin o'qituvchi meni birdan 100 gacha 100'den yana qaytarib birgacha sanatib, keyin aytganki, bu qizimiz olib keta oladi, buni maktabga olamiz biz deganlar-da. Men 5.5 yoshda maktabga borganman. Maktabda bayramlar bo'lardi, 8-mart bayramlari bo'ladi, boshqa bayramlar, yangi yillar, tadbirlar bo'ladi. O'shalarda hali dram kružok deylardi, u paytiga dram kružokda ishtirok etib, o'ynab, ashulalar aytib, men bo'g'irsoq, bo'g'irsoq supradagi urvoq degan yoshlarni nimasini sahnada aytib berganman. 6 yoshimdan beri qayraq instrument chalaman. Akam menga sovg'a qilganlar, akam-da. Onamni xafa qilganman, o'shanda qoshon sovg'a qilar ekanmiz singlisiga. Menga daftar sovg'a qilsalar bo'lardi, akam. Deb yig'laganman-da. O'sha torshni derazadan otib yubormoqchi bo'lganman. Keyin onam shunday qo'limdan ushlaganda, voy bu eng yaxshi instrument, Xorazm instrumentlari qadimki. Shuni agar chala olsang, yuraklaring mazza qiladi deganlar. I davay o'rganib, o'zimcha o'rganib, o'rta maktabda, shkolada, bayramlarda o'ynab, institutlarda o'ynab, mana ishlab yurganimda ham praznik bo'ladimi, yangi yil bo'ladimi, navruz bo'ladimi, butun o'ynab mazza qilaman. Я вас люблю, Алаудин Абдуллаев, народный артист Таджикистана. Вообще сам хорезмский ритм очень сложный. Ферганский дайрист, он никогда не сможет сыграть настоящий хорезмский ритм. Сам должен быть дайрист из Хорезма. Тогда это будет правильный ритм. Исполнение вот это на кайраках, она когда слышит дойру, вот эта дойра, у нее сочетание идет, камни сочетания ритмики с дойры одинаковые получаются. Кто-то внимательно, может быть, не слышит, а человек, который искусство, особенно когда в танце, когда танцует, он очень хорошо понимает ритм вот этого кайрака и дойру.
Qayraq tarixi to'g'risida men endi juda ham unaqa chuqur bilimga ega emasman. Bu olim, olima, doktor, nauk, O'zbekiston xalq artisti Gavhar Matyakubova to'g'risida ko'p yaxshi gaplarni aytishim mumkin. Biz bitta onani emganmiz. Biz qo'shni turganmiz bular bilan. Men kasal bo'lgan paytimda Erkin akam, oshiq Erkin akam adyallarga o'rab qishni kuni onasiga olib chiqib meni emizib kelar ekan. Gavhar kasal bo'lganda u meni onamni emar ekan. Gavhar aytadiki, menga san'at Madrakhimovlar oilasidan o'tgan, lekin bizning oilamizda san'atkor bo'lmagan. San'atga ishqivozlar ham bo'lmagan. O'shalar oilasidan o'tgan deb gapiradilar. Meni qayroq chalganlarimga ishqivoz bo'lib, hatto meni qo'limdan ishlaydigan xizmat ko'rsatgan artistlar ham senda yaxshi chala olmaydi Dilbar. Sen shu yoshlikda o'rganganing senga mana shu qayroqni asqotgan. Katta bo'lgandan keyin o'rganish qiyin. Bu ham buni chalish oson emas-da. Mabodo sahnada o'ynab turgan paytingizga misol yerga tushib ketsa, yerga tushib ketsa yaxshi emas-ku. To'g'rimi? Qancha odamlar boshlariga tushirib yuboradilar. Sahnalarda o'ynab turibdi. Qancha odamlar oyoqlariga tushirib yuboradilar. Lekin bu menga shunaqa bog'lanib qolganki, meni qo'limga kirgandan keyin chiqib ketgisi kelmaydi. Hech qayoqqa tushib ketgisi kelmaydi. Bu menga sodiq. Menga sodiq bu. Juda sodiq. Мы с Дильбар апой ездили много на гастролях. Мы были на гастролях в Термезе, да, Дильбар апа? Джахан макомчилар фестивалі был такой. Бахшилар фестивалі на узбекском языке. Ансамбль Дурдона, фольклорный ансамбль. Наша руководитель Махпузапа Баймырзаева, она была нашей руководительницей. Мы вместе с ней ездили по всему Узбекистану. Дильбар апа у нас не артистка, но она в душе артистка, в душе, потому что она очень любит искусство хорезмского танца. Мы тоже с ней вместе, вот моя сестра Шадыжанова Шахсанам, балетмейстер, она поставила нам такой танец. Сначала Бухара, показали мы школу, потом ферганский танец, и в конце Дильбар апа выступила хорезмским танцем с кайраком. И мы получили такую большую номинацию. Мы очень гордимся, что наша Дильбар апа с нами вместе. Очень ее любим. Впервые я с Дильбар апой, мы познакомились в ансамбле Дурдона, когда мы в 2014 году поехали в Наваи на Асырла Садоса, ну, фольклорный фестиваль. Какой человек едет, когда в путешествие с кем-то, он уже познается. Там мы уже определяем, какой человек и как он себя там ведет. Этот человек был такой, знаете, вот разносторонний, очень добрый. Всем хотела помочь, помогает, что-то делает, все вот. Лишь бы вот что-то сделать хорошее для человека. Я у нее много научилась, как себя вести, культура, все-все в ней. На нашу театрге, на нашу театр, да, иштырак еткенім я, ярым асырдан көп вақт бопты, 60 жыл бопты. Харан, азыргады көз алдым, на шу сахнада тұрып, на шу қайрағым біла, ойнагерларым, ашулла еткенларым. Ko'z oldimda turibdi. Vaqtni, vaqt hakam, vaqtni o'tishini qarang.
Ну, мен бәрбір өткен өмірімнен әфсусланмаймын. Мен құртсаммын. Өзбекстанымның ташларыны мен көзлерімге тұты яқыламын. Бұл қайрақ ташыны өргенгенім мен жанымге әс қатады. Мен шы үртімізі бәйрәмләрді барып сахналада ойнасам, қарыжлықлар келіп қолымнан алып, çalıp körüp ayaqlarına düşüp getirdi, tepeye kotarmakçı boladı, başlarına düşüp getirdi, harizlikler, herallar kaladı. Bu nime asbab, kanaka, mene tamam bu, Özbekistan'ımın taşları bu, Özbekistan'ın taşları bülbül bulup seyreydi. Özbekistan'ımın taşları neki bülbül bulup seyreydi. Yerlerde altın başaklar önedi. Tog'lardagi toshlar bulbul bo'lib sayraydi deb ularga gapirib beraman. Ular hayron qoladilar. Chalib beraman, olib qalmoqchi bo'ladilar, chala olmaydilar. Bu hayron bo'lib, xursand bo'lib qoladilar bayramlarda. 72 yili Toshkent meditsina institutini bitkazganman. Oliy toifali kosmetolog bo'lib 48 yil ishladim. Men 70 yoshimda ishdan qoldim. Mani bilan birga o'qigan mani kursdoshlarim, hayot kursdoshlarim, men studentlik paytlarimdan ham biladilar. Mana har yili mana institutni bitkazganimizga misol uchun 52 yil bo'lgan bo'lsa, 52 yildan beri har yil bir marta mana shu markazda yig'ilishamiz. Keyin ular so'radilar menda, Dilbar, qayrog'ing bormi? Dedilar. Voy, bor deyman. Qayrog'im, men o'lsamgina Мен музейда қалады, қайрағым әлі өзім білен, деп бұла білен әзірлесіме. Мен оларға ойна береме, оларам құрсам боладылы. Президентімізім, мәші ескі ұр, адет, әнәлерімізің сақылаген қалды, оларыны әсіл қалыды, яшылығы еткізі беріш тоғырсы да, жүді әтүрайлы қарарлар қабыл қылып, нәңкі яшыларыны, дәзі біз қариялеріне әм қолып қуатлашылары, біз әні енедейім, yasharishga, O'zbekistonga bo'lgan mehrimizni oshirishga undaydilar. Yana ham chiroyli qilib qayroqlarimni bulbul qilib sayratgim keladi. Bayramlarda tindan chalib tursam prezidentimiz ro'paramda turib tomosha qilganlarini ko'rib quvonib, undan da chiroyli chalishga harakat qilganman. Moskva televiziyalarida ko'rsatilgan Navro'z bayramlarimdan qayroqlarda o'ynaganim gazetalarga chiqib ketgan, mana shunaqa o'ynaganlarim. Endi ko'p yaxshi narsada bu. Ko'p narsa gapirish mumkin. На год целых меня пригласила Дельбарапа. Вдруг она мне позвонит, сейчас она в этом Взор ТВ проводится такой фестиваль. Давай, быстренько сходи. Я, говорит, к семейным обстоятельствам не могу. Ты сходи, узнай чего. Я быстро пошла, узнала. Позвонили мы. И мы собрались там. Там получилось как? Когда нам сказали, нас много было. Я пригласила свою сестренку еще. Говорю, давайте, каждый пусть покажет свое искусство. И нам режиссер из Казахстана мне предложил. Опа, вы можете сделать такой вот ансамбль? И один танец сделать, чтобы это было вот на самый такой танец, который вот самый распространенный танец в Узбекистане. Я говорю, да, поскольку мы учились в хореографическом училище, у нас три направления. Я говорю, я могу сделать три направления? Ой, это обязательно, давайте так сделать. Я говорю, дайте мне два дня, я за эти два дня сделала. Вот это танец. Thank you.
Браво! И мы действительно хорошо очень выступили. Мы, во-первых, мы все четверо жюри. Народный артист Таджикистана Лудын Дулаев, народная артистка Киргизстана, заслуженный артист Казахстана Абдулин. Вот они сразу Ситора Фарманова с Узбекистана, они сразу там все сказали «да». Мы поехали в Алмату на второй тур. И мы там тоже хорошее место заняли. Поэтому в этом смысле нас поддерживал зритель. Зритель так внутренне нас поддержал. Я даже не ожидала, что может так зритель воспринять наше искусство. И я поняла, наш зритель очень уважает старших. Это уже испокон веков у нас, старших уважать, любить. И вот этими аплодисментами все сказали, наш зритель все сказал. Своими аплодисментами, свое уважение к нам. Я запомнила слова народного артиста Таджикистана Алаудина Абдуллаева. Он сказал: «Вы не бабушки, вы фидоилер, самоотверженные». И я вот загорелась с этим словом, и я сделала вот ансамбль фидоилер. Вот, во-первых, сразу я с Дальбарапой посоветовалась, что мне делать. Она меня поддержала духовно, внутренне. И дала мне мотивацию, сказала: «Делай, у тебя получится. Делай, я помогу». И она мне действительно помогла в этом. Сейчас этот ансамбль существует, но хочется, чтобы вот в этом ансамбле было еще вот хорезмское направление. Конечно, мы над этим будем работать. Первое наше выступление было по телевизору, и Дильбарапа там выступила. Благодаря вот этой женщине, у которой дух творчества, духовно она очень сильная женщина. Бу мабу одди тош, узымызны тоғу тошлада боладыган тошлар. Мабу тош, полат тош. Мабузым көрсетті сізге. Бу полат тош дейлады. Икеласы бірге яхшы жаранглы аваз чыкарады. Жаранглы аваз чыкарады. Бу. Ташта хислет көп. Өзбекстанны ерләре дәям хислет көп. Мисал, Өзбекстанымызны мәне адды ерләредән чырвайлы бұғдайлар үнса, тағы ташладагы мәне бұ ташла десәңіз, шанасмы? Бүл-бүл болып жайрайды. Бүл-бүл болып сайрайды. Хатта Хорезмда лезге ансамблының башлығы Өзбекистан халқ артисті Гевхар Матьякубова мәні қайрақ чалышымге ішкуазлар, яқшы көрадылар. Дилбар, мән шу бізада, хатта мән өргетамен қызлыға дейді. Қызлыға өргетамен, лекін сән дай қылып, мені профессионалларымен чала алмайды деп, олар хайраллар қаладылар да. Мен құрсан боп кетемен, мені көтерадылар да, көтерадылар. Басмалыға ұчырадылар, ұша, Гевхар Матьякубова. Енді бұл соқада көп нәрсені кәпірішім мүмкін, мені фәрзантларым бар, Құдайға шүкір, 6 тәгіне, мені нәвәрілерім бар. یکرمه تگینا من یکتن یا نه یکتن نفره تولده یکرمه یکتن نفره بار یکتن نفره بار اولان چی دیم بیت قزم از من بیت قزم بانک ساخ خسته اشلی دیده من شو اینجا بر کایراق ساخ خلقم من ده سام من اولش مگن من سعی تاج ساخ خلقم دیگم من یه اخشاب عرض کم مگن دیگم ویم اورگن گنده بانک بایرام لرده من شون نوروز لذا، بیرام لذا، ساکزن چه مرت لذا، نکات چرای لچ لذا. من تا خدا دیگه دیگه کردم. دیگه من نمی‌چرای لذا. شاگرد استاد دان اون تا دیگه گپ تو غر گپ کن. نه ورگت کن من دوست خودم دیگه. خودم بیرام لذا چل لذا. اتاق اوزه. من تا خدا دیگه دیگه. من تا خدا دیگه دیگه. بلند جانم من یه کارم هست.
Мен шо охрги пайта, мен шо Навруз байрамида, Навруз байрамида иштирок эттим. Улуг инсонлар, акаларым хам улуг инсонлар булган. Улар мени кетме-кет оламдан өтүштү. Азыр унчалык көңлүм хам бармайды. Вакыт саат өткөндөн кийин вакыт хакам деди, вакыт даволоочу деди. Азгина жүрөгүм яралары бүтсө албетте байрамларда яна иштирок этемен, албетте кайракларым менен байрамларда чыгамын. Мен Хорезмден келип, мансыз сахнада мен ойнаганмын. Мына бу жыл 2023 жыл 60 жыл болады. Ярым асырдан яна 10 жыл өтүп, мен яна жерде ойнашка мөмкүн болапмын. Мен сизни көргөнлөрүмдөн хурсанмын жана жүрөм хурсанбыз. Бу албетте дүйнөгө кете деген нерсе. Да? Да, да, да. Да. Давай. Видеоклип. Давайте. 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 Байрамда хорезмликлер хайран калады кайрагымга да. Аны чалып көрөдүлөр. Да? Bilasizmi? Men mana shu yoshimda men shu qayroq chalishimdan hech ham uyalmayman. Men 75 to'ldiraman yaqinda. Men go'zal ozod O'zbekistonning farzandiman. Uyatda hisoblamayman qayroq chalishni.